камин с отопительным щитком. У нас бывает вот эта часть от камина и в оборот. Мы ее прочистить не можем, соответственно. Привет всем! С вами Сергей, город Краснодар. Очередная сдача камина, двойной зуб. Камин предназначен для отопления, для очага, просто посидеть открытый, для готовки в нем. В общем, сдача объекта, все работает. Установлено поддувало на тот случай, если у нас ставим стекло, прочистные дверцы. Ну и в принципе такой бюджетный вариант кирпичик, но зато мы его выбрали, более-менее интересный. Я думаю, так довольно неплохо получилось. Итак, камин с отопительным щитком завершили. Двойной зуб. Сделано поддувало, так как будет стекло. Эта печь будет предназначена для уюта в доме, посидеть возле открытого огня. Для отопления, то есть мы ставим стекло, направляем наши дымовые газы в щиток отопительный, обогревает наши. Ну и готовка, соответственно, открытый огонь и отопление. Этим можно использовать эту печь как барбекю, сзади прорези для шампуров, то есть немножко доработать и в принципе все. Кирпичик, так сказать, бюджетный, но довольно нормально, как бы на черный шов. Вот. И труба, конечно, у нас высоченная. Труба у нас получилась почти 9 метров. Тянет изумительно. Значит, небольшой еще хотел вам совет рассказать. Когда у нас идет дымовые газы, вот они под вот этой задвижкой, вот два ряда, идут в оборот и выходят. У нас бывает вот эта часть от камина и в оборот, мы ее прочистить не можем. Соответственно, у нас здесь кирпичина запилена. Я ее специально так выделил, чтобы видно было. Под клин. То есть, когда прочищаем мы всю печку, мы вытаскиваем этот клин, и у нас есть доступ к вот этой горизонтальной, к этому каналу горизонтальному. Так все очень хорошо тянет. Ждем заказчика, будем сдавать объект. В общем, как бы очень даже неплохо, уютно.